Всем привет! Сегодня мы с вами сделаем красивый букет из роз. Для одной розочки нам понадобится шар Линкольн 6 дюймов красного цвета. Это шарик с хвостиком. И шары для моделирования, один зеленый и один красный. И для оформления букета нам нужны фольга, степлер, двухсторонний скотч, декоративные ленты и я уже подготовила заранее бантик. Итак, приступаем. Раздуваем шар на 1,5 качка. Теперь берем красный шар. Раздуваем. На конце оставляем хвост на 8 пальчиков. Подвязываемся к хвостику. Теперь делаем пузырь на 4 пальца, перекручиваем в ушко. И еще 2. Есть. Теперь опускаем шар вниз и делаем пузырь на 6. Прикладываем и перекручиваем соседним пузырем. И еще 2. Здесь перекручиваем с этим пузырем, он немножко поднялся вверх. Срезаем лишнее. Завязываем узел. Вот такая розочка у нас получается. Теперь делаем стебель. Раздуваем зеленый шар. Мне он нужен маленький, поэтому я разрежу пополам. Вы можете делать, как вам больше нравится. Раздуваем. На конце оставляю на 2 пальчика, подвязываюсь хвостиками. Здесь пузырь на 2, перекручиваем в ушко. И еще 2. Есть. Розочка наша готова. Теперь я заранее подготовила уже букет. Сделала 6 красных и посередине 1 белый. Теперь будем декорировать. Берем фольгу. По длине она мне большевата, поэтому я буду слаживать ее пополам. Я уже заранее отмерила нужный объем. Складываем пополам. Подготовлю скотч для фиксации. Теперь прикладываю . И по нужному объему фиксируем.
Вот таким образом. Теперь беру ленту, отмеряю нужный размер. Приклеиваем скотч. Обнимаем и фиксируем. Поправляем немножечко. Теперь приклеим бантик. Он у меня убежал. Так. Приклеиваем. Вот так. И я еще хочу сделать вверху здесь окантовочку. Подобрала примерно такую же ленточку. Буду ее фиксировать на степлер. Это так, чтобы было быстрее. Вы можете это делать на скотч, либо на клей. Прикладываю. Схватила. Теперь делаю вот такую петлю и опять фиксирую. И так по кругу. Все. Вот такая красота у нас сегодня с вами получилась. Всем спасибо за внимание. Ставьте класс, если вам понравилось видео. Не забудьте подписаться. До новых встреч. Пока-пока.